Друзья, всем привет! Сегодня я хотел поговорить с вами об одной интересной теме, а именно, как тренировать запуск наших желаний. Для этого есть очень простая техника. Я рекомендую ее делать людям для того, чтобы просто развивать свои навыки. Как вы знаете, создание энергии, создание образа, запуск ее. Но как понять, что мы ее запускаем? Для этого есть классные упражнения. А сейчас внимание, и это может сделать абсолютно любой. На моих курсах меня часто спрашивают, как сделать правильную тренировку запуска желаний, что мы должны учитывать, на что мы должны обращать внимание, и как проверить, работает это или нет. Друзья, есть очень простой и очень эффективный способ. Сейчас, наверное, все будут смеяться, но это работает. Обыкновенные интернет-магазины, такие как ebay.com, OLX.ua, Авито, ну и тому прочее. Я думаю, что человек, живущий в определенной стране, знает свои мелкие рынки. В чем заключается вся суть всего деяния? Вы выставляете какой-то товар, который вам в принципе не нужен. Ну, например, вот у меня есть такой фотоаппарат. Фотоаппарат «Зенит», который в принципе мне не нужен. Его средняя цена на рынке примерно 30-40 долларов. Вместе с объективом, конечно же. Что сделаю я? Я выставляю его по цене чуть выше рыночной. Ну, предположим, если он стоит 30-40 долларов, я выставляю его за 50-55 долларов. А далее я сделаю следующее. Я формирую образ, при котором я вижу, как мое желание создается, формируется и материализируется. Я уплотняю эту энергию и выпускаю ее. Эти все техники рассказаны на своих курсах. Кому интересно, могут прийти послушать. Но сейчас речь не об этом. Вы ставите товар на аукцион, либо же на сайт, на котором не нужно поднимать цену, это не имеет значения. Далее вы формируете этот образ, формируете его, уплотняете его и запускаете. И тем самым вы можете тренироваться хоть каждый день по запуску, именно по созданию этого образа, потому что многие люди говорят мне, что у них не получается создавать образ. Для них сложно понять, произошло ли это событие или нет. Здесь вы увидите довольно быстро, сработало это или нет. Я думаю, ни для кого не будет секретом, если вам придут деньги за ваш товар, то значит сработало. Если не придут, значит не сработало. Друзья, я думаю, тема была классная, простая. Используйте эти техники, они в принципе доступны каждому, даже и без моей системы. Вам не обязательно знать все тонкости. Попытайтесь использовать их так, как вы это чувствуете. Попытайтесь создавать этот образ и запускать его. Возможно, у кого-то это получится на интуитивном уровне. Возможно, кому-то придется обучаться. Но тем не менее, у вас есть ключ. Друзья, работайте.